Снувший город, оставляя дорогой пыльная, один глубокой ночью блудный сын, одетый в рубище, шагает. И в боль, и в радость каждый шаг, чем ближе он к родному дому. А начиналось все не так, а начиналось по-другому. Когда-то в город он входил богат и полон юных сил. Как было сердцу интересно, как обжигающе чудесно и привлекательно манил соблазнами блестящий мир. В нем круг друзей, веселый пир, что взбудораживал сознание, что длился с ночи до утра, и здесь казалось никогда. Ни боль, ни горе, ни страдания, ни чистой совести терзания не потревожит. Здесь душа живет совсем простым законом, мимо летящим днем одним. Ему ни в чем не искушенным все стало близким и родным. Здесь жизнь кипит среди веселья, здесь обжигающие зелья дурманит разум, и рукам дает свободу, здесь страстям преграды нет. Здесь грех, как воду, пей каждый день себе в угоду. Все тот же путь, все тот же стон. Теперь другое видит он. Теперь совсем другая сцена. Теперь друзей за столик цену он помнит, словно страшный сон. Где все меняется мгновенно, что позабыть никак нельзя. И те же самые друзья, которыми был так взволнован, а после ими же оплеван, тебе не узнают. Тебя. Все разлетелось, все умчалось, и все развеялось, как дым. Все то, к чему так сердце рвалось, во свете правды оказалось настолько низким и пустым. К чему стремился ты когда-то? Чем раньше жил и чем дышал? Теперь лишь ты понял, что этот мир всего развратом. Из ада, словно бы изъят, душе рождает тот же ад. Горя огнем в животной страсти, не зная похоти преград, он травит все. Любовь и счастье он подлости и смерти, брат. А тот, кто с ним имеет связи, отдаст ему все и жизни дни. И зная все, теперь пойми, ты не рожден для этой грязи. Твоя усталая душа под гнетом низкого разврата хранила то, кем ты когда-то был в доме твоего отца, где все настолько по-другому, и где ты был совсем другим. В родной семье, родного дома, где каждый дорог и любим. Теперь с дорогой, с новой силой, ты вспомнил, как тебя манила дорога-то в край чужой. Как ты оставил дом родной, как часть наследства без упрека отец отдал. И как жестоко страдал он, плача у ворот. Ведь знал же наперед, чем кончатся твои искания. Какие горькие страдания тебе твой выбор принесет. Он знал и чувствовал до боли, до муки, рвущейся внутри, чем платит мир за признак воли, за в нем истраченные дни. Он знал цену мирского счастья, какой в нем кроется обман. Он знал опасность жгучей страсти, он знал, как много будет ран, он знал. О, как он знал прекрасно жестокость тьмы и зло людей. Он горько плача видел ясно опасность для души твоей. Чем обернется все потом там, на чужбине, и притом все это знать, все это прятать в себе не мог. Он мог лишь плакать. Уснувший город, оставляя, шагает тихо блудный сын. Но этой ночью не один, он в небо в звездный вздыхает. Уже давно, из года в год, в его стране, в краю родимом, скрепивший сердце вера ждет родной отец родного сына. Он ждет, надежды не теряя, ведь, может быть, заговорит скитальца бедным кровь родная. И не прижившись в волчьей стае, он дом отцовский поспешит. И там, за дальним поворотом, тем самым, что в последний раз его тогда укрыл от глаз, сейчас откуда вышел кто-то, какой-то путник в ранний час, вот так и он, твой долгожданный, как этот нищий, что вдали к тебе придет. Но что-то странно вдруг сердце стукнуло внутри, в глазах как будто помутилось. Но тут прохлада ветерок отвел туман немного в бок, и на мгновение приоткрылось лохмотья в грязь, лицо, сынок. А дальше в наболевшей ране все слилось, словно как в тумане. Не помнил он, когда бежал, он обнимал и целовал лицо ушедшее когда-то. Любимый голос, что шептал, рыдание сдерживая, папа. И куча странных слов с мольбой. Такой любимый образ рядом, а он тут просится слугой, сынок, постой. Сынок, не надо.
дай насмотреться. Дай вернуть года, прошедшие в томлении. Дай в это сладкое мгновение все оживив перечеркнуть, забыть ночей бессонных муки и все страдания разлуки. Дай надышаться этим утром. Дай позабыть и сам забудь. Дай надышаться этим утром. Ведь столько лет прошло во тьме, и ты воскрес. И я как будто родился заново в тебе. Давай все горькое и забудем, и примем дар святых небес. Эй, слуги, поднимайтесь, люди, мой сын пришел, мой сын воскрес. Отец и сын, мгновение встречи, мелькают образы родных. Вопрос и слезы, и за плечи обняв, ведут, как сладок миг. Все прощено, и все забыто. И жизнь прекрасной стала вновь, в чем истина от нас не скрыта, что это делает любовь. Слава Богу.